Вот ты вроде взрослая женщина. Работа, ипотека, взрослая жизнь. А потом приходишь домой, там этот скучный интерьер. Два непонятных растения, обои от застройщика. У всех лента в инсте — это камин, свечи, уют. Мечта. А у тебя уют. Это плед ромбиком и гирлянда 12 года. Без вау-эффекта, конечно. Ведь хочется уже уюта, тепла, какой-то стильный уголок. А муж говорит, ну, денег жаль, да и батарея у нас работает. Те, кто покупают у нас электрокамин, зовут друзей в гости просто похвастаться. Потому что уют создает не телевизор, а вот это теплое мерцание. Смотри, ты прямо сейчас можешь сделать свой интерьер модным и уютным. Артикул WB. Сохраняй и не теряй.